Видео с беспроводным карнизом взорвало просто интернет. Поступило очень много вопросов. Как работает, как управлять, насколько хватает заряда. Смотри, рассказываю. Для зарядки требуется просто подсоединить кабель Type-C, как на обычном телефоне. Либо мы берем и снимаем мотор. Нам нужен обычный кабель Type-C. Подключаем. Заряд идет. Сняли зарядки, поставили на место. Заряда хватает на полгода. Есть голосовое управление. Алиса, закрой шторы у родителей. Все работает. Пульт дистанционного управления в комплекте. Еще можно управлять с помощью телефона.